Клавиатура AK3061S World Tour Tokyo R2. Это компактная механическая клавиатура, которая привлекает внимание своим уникальным дизайном, вдохновленным японской культурой. И это, друзья, идеальная клавиатура для любителей аниме-культуры. Клавиатура имеет 60% размер стандартной клавиатуры, что делает ее удобной для экономии пространства на вашем рабочем столе. Оснащена механическими переключателями от компании AK, например, KS Jelly Pink, которые обеспечивают легкость и приятность нажатия. Имеет настраиваемую RGB подсветку, позволяющую выбрать из множества световых эффектов. Клавиши украшены изображениями, вдохновленными Японией, такими как Сакура и Каинобори, а также символами популярных медиапродуктов. Кейкапы изготовлены из ПБТ пластика, который более устойчив к стиранию по сравнению с ABS. Для подключения используют отсоединяемый кабель USB Type-C или же радиоканал. Эта клавиатура подойдет тем, кто ценит качество, стиль и функциональность в одном устройстве. Она идеально подходит как для геймеров, так и для тех, кто часто работает с текстами и хочет добавить немного японского колорита в свое рабочее пространство. А купить данную клавиатуру по самой оптимальной цене вы можете в интернет-магазине Nemo KZ.